Чудесная любящая друг друга пара, Кейт и Дэвид Ок несколько лет старались завести ребенка, и когда, в конце концов, доктор сообщил им, что Кейт не просто беременна, а ждет сразу двоих детей, счастью влюбленных не было предела. Кейт вынашивала двойняшек, мальчика и девочку. Однако выносить их полный срок не получилось, и на 6-м месяце беременности Кейт доставили в родильный дом. Первым родился мальчик Джейми, и 2 минутами позже его сестричка Эмили. Появившись на свет, Эмили громко закричала. Джейми же лежал молча и не шевелился. Мы огляделись и увидели, что все столпились около Джейми. В комнате было полно народу, около 20 людей. И было понятно, что происходит что-то плохое, рассказывает Кейт. Он перестал дышать, хотя его сердце еще билось совсем немного. 20 минут врачи старались спасти малыша, а потом они сдались. Доктор присел на край кровати, на которой все еще лежала Кейт, и спросил, выбрали ли они имя для своего мальчика. «Его зовут Джейми», — ответила Кейт. И тогда доктор сказал, что, к сожалению, Джейми не стало, и врачи больше не могут ничего сделать. Услышав эту новость, Дэйв буквально рухнул на кровать. Это было для них шоком. Мне показалось, что Джейми вздохнул, но доктор сказал, что это ничего не значит, мальчик умер. Я попросила дать сына мне на руки и попросила всех покинуть палату. Джейми был таким холодным, и я хотела согреть его, рассказывает Кейт. Мы же старались завести детей так долго, и я чувствовала себя такой виноватой. Я просто хотела обнять своего ребенка. Я развернула его и сказала своему мужу тоже снять футболку и лечь рядом со мной на кровать. Я понимаю, что это звучит глупо, но я была уверена, что Джейми тогда вздохнул не просто так, это было признаком жизни, и я не собиралась так легко сдаваться. Мы старались уговорить его остаться с нами. Мы сказали, что уже выбрали для него имя, и что у него есть сестричка, за которой ему надо тут присматривать. Мы рассказали, как сильно мы его ждали, как сильно мы его любим, как сильно он нам нужен. И вдруг Дэйми снова вздохнул и открыл глаза. Он задышал и схватил Дэйва за палец. «Малыш Джейми. Если бы мы позволили тогда докторам унести Джейми, он бы так и остался мертвым. С тех пор прошло 5 лет, и только теперь Кейт и Дэйв решились рассказать своему сыну о том, как он появился на свет и о том чуде, которое тогда произошло». Эмили расплакалась, она, правда, очень сильно расстроилась и крепко-крепко обняла своего брата, рассказывает Кейт. Сейчас у них есть еще младший братик, Чарли. Он очень любит рассказывать всем, кто согласен слушать, мол, когда он родился, он был очень толстым, а вот двойняшки были худыми. А Джейми был еще и мертвым, а теперь он живой. Сегодня с Джейми все совершенно в порядке. Врачи боялись, что у него будет церебральный паралич из-за недостатка кислорода, но ничего такого не произошло, рассказывает мама. Кейт и Дэйв организовали сообщество под названием «Подарок Джейми», в котором регулярно собирают пожертвования для помощи малышам, которые родились раньше срока, и для больных деток. Дэйв сейчас даже тренируется для соревнований по триатлону, чтобы заработать еще больше денег для помощи детям. Тогда я поняла, как это важно иметь физический контакт со своими детьми. Иногда я так крепко обнимаю своих детей, мне даже кажется, слишком крепко. Но это так важно и так прекрасно. У всех родителей должна быть эта возможность. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного, а также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете по поводу этой истории.